В Ростове-на-Дону на одной сцене выступили уже состоявшиеся артисты, только начинающие звезды из специализированных школ-интернатов для детей с ограниченными возможностями здоровья. Театральный фестиваль для особенно одаренных ребят «Ветер перемен» собрал творческие коллективы со всего региона. На закрытии побывали наши коллеги. Поднимаем ручки вверх, поднимаем и ловим. Представления начались еще до входа в зрительный зал. В конгресс-холле ДГТУ собрались участники из 30 театральных коллективов со всей Ростовской области. Для них мини-представления и мастер-классы. Мне здесь нравится рассматривать разные куклы. Они сделаны из ткани. Это очень большое дело, когда именно дети общаются все вместе. То есть не чувствуют себя какими-то особенными, а все вместе. То есть они не особенные, они обычные дети. Фестиваль проходит во второй раз. В этом году в канун обретения мощей святителя Дмитрия Ростовского. Именно святитель Дмитрий когда-то в России, открыв первую школу для детей всех сословий в начале 18 века в городе Ростов-Великий, обучал детей, вовлекая их в школьные концерты, постановки школьных пьес. То есть они открывали свои таланты, раскрепощались и приобретали таким образом знания. Творческая работа с особенными детьми началась в храме святителя Дмитрия Ростовского несколько лет назад. Тогда о выходе на сцену начинающие звезды говорили с содроганием. Сейчас каждый хочет показать свои безграничные таланты. Лена – воспитанница Азовского интерната. 10 лет назад девочка пережила сложную операцию на ноге и не знала, сможет ли ходить. Сейчас ее улыбка – украшение любого номера. Я чувствую звездой и думаю, что как красиво выйти, выступить. У нас концертная деятельность ведется, большая работа в этом направлении по развитию двигательных навыков. И вот благодаря только этому Лена сейчас у нас замечательная артистка. Она очень много акробатические номера может показывать, танцы очень любит, футбол даже играет, да, Лена? На этой сцене нет разделения по состоянию здоровья. Каждый ребенок – звезда, независимо от опыта выступления. Самый именитый артист – участница шоу «Голос» Ярослава Дегтярева. Как отмечают члены жюри, мастерство юных артистов растет от фестиваля к фестивалю. Участники уже готовятся к следующему выходу. Ведь для них сцена – это преодоление трудностей, которые здоровому человеку не знакомы. Анна Глебова, Дмитрий Никулин, телестудия «Дон Православный».